Вот так, тоже почистилась. Покувыркалась. Это вот куда они у меня сейчас попрутся? С той стороны пойдут на отель. Надо, наверное, идти вставать кордоном там. Чё мяу? Чё мяу-то? А чё вы выходили? Зачем? Мелкая. Кися. Кисянька. А, кисенявка. Ой. Ой. Иди. Иди запущу. Иди заходи. Там вон целая толпа вас. Ой, сейчас закрою. Опа. Блин. Какой ветер сегодня, что все закрывает. Иди вон. Вася. Кеша. Кеша на улицу пошел. Ну, шагай. Кеша пошел на улицу. Все. Нет, назад ветер. Да ё-моё, сколько буду вам туда-сюда открывать двери. Все, ну вас.